Часто ко мне приходят, точнее, приводят их жены, мужчины говорят, вот он храпит, сделайте с ним что-то. И даже если есть ожирение, даже если есть никотиновая зависимость, когда мы устраняем и выравниваем механику шеи, разрабатываем твердонеобые жевательные мышцы, уже может уходить храп. И это очень часто, но, конечно, лучше решать проблемы в комплексе. И когда мы остеопатически или с помощью массажных техник выравниваем всю эту структуру, массажные, кстати, не так хорошо работают, они будут давать лишь временное облегчение. Поэтому с помощью остеопатии будет более стойкий эффект. Мы будем видеть, что храп тоже будет пропадать.